Люди под ногами били капли с крыш. Одинокий пес, почему не спишь? Все бегут домой, ведь их там ждут. На тебя посмотрят и пройдут. Одинокий пес, сколько ты пролил уже собачьих слез. На тебе одно, на тебе другое, и никто не заберет с собой. Видимо, всерьез люди стали топтать ногами. И кому нужен одинокий пес? Он так останется сидеть годами. Кто тебя выдумал? Одиноким скажи, не оставив тебе даже выбора. В этом мире ты только один. Лай, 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 лай. На руках засыпай, у меня засыпай. Пусть приснится малин.